Ми розуміємо, що безпосередньо керівник МВС і про Спроси немає прямого відносу до цієї справи. Тому ми просто вимагаємо передати звернення у відповідні органи МВС Києва. Да. Да. Ну, ми пишемо, Там є ще моя фамілія, і да. ми будемо мати. Якщо до вас до вас передаємо, просто ще МВС, щоб воно було з народом. Щоб воно... і дивіться, оці всі заходи, оці, оці всі. Оці всі м... Э, Якобы як у нас Нам всегда... не МВС, это только единственный Печорский районный э, отдел, э, районное управление. Мы, наша Украина, мы стремимся в Европу. Все согласны? 100%. Все согласны. Вся эта проблема началась с Америки. Потому что в Америке были арестованы 7 человек, провайдеры, которые были в Австралии, а сервер был в Сингапуре. Потому что этим э, файлом нарушаются авторские права. Основа капиталистического мира это авторские права. Средний класс, были бы вы тоже... Вот ты взял, придумал клавиатуру, а Виталик взял, и тебя ее украл. Пользуется, а денег не платят. Это не то, что ущемление прав человека, этот э, сайт, ущемление там свободы человека. Вся идет это первое требование, вступления Украины в Европейский Союз было охрана и защита прав, авторских прав. Этот файл, это не то, что там выступают а там против демократии или что-нибудь. Его прикрыли, даже не то, что прикрыли, его разобраться, кто будет платить авторские права. И все. Про Потому что этот Microsoft, представник Украины, он сказал, что у нас нет претензий до XUA. То есть они разбирались, а для того, что М... МВД, ну, ваши структуры, без всяких пояснений зал и вылечили. Не, без всяких пояснений. Это требования, экономические требования, общие требования вступления Украины в Европейский Союз. Охрана авторских прав. Пиратство, вы понимаете, во всем мире запрещено. Не только мы пиратов берем там, Сенегалов, Сомалийцев, там все такое, а все эти права. Ребят, ваше требование будет передано по адресу, и вы получите ответ. Просто понимаете, в чем список?